Проект Лени Наивной «Слышать голос ветра». 17-й сонет Мире Волковой. Эпиграф. Твоя любовь как лед, твоя любовь как пламя, и гордо реет, как победа надо мной, богиня моей знамя. Любви твоей победный стяг. Нет, не смотри в глаза мои, в них не увидишь ты любви. В моих глазах страдания и боль. Ты подумала, любовь? Я не люблю тебя, а что страдаю, просто плачь. Сказала горделиво, что меня ты не отдашь, но я не раб твой, не холоп и не слуга. Ты королева снега, и твои снега, твой вечный холод, безразличие ко мне. А я в твоем плену и западне. Я не люблю тебя, пытаюсь я тебе сказать, но что-то заставляет ревновать тебя к другим мужчинам, к тем другим самцам. И мои счеты к Богу, к небесам. Зачем тебя увидел? Столько раз я говорил. Зачем тебя я полюбил? Текст читал Кондратий Корабелов.